Всем привет! Это снова я с вами. Простите, что очень долго не было видеороликов, поэтому я решил специально для вас снять ролик. Я только на улицу уйду. И вот снова я. Как я видите уже на улице. Да, вы же видите, что я на улице. И вы не удивитесь, я эти ролики, поскольку они мне уже малы, я их надевал целый час. Да, было примерно 14:50, по-моему. Вот, короче, я надевал их целый час. Класс. И вот, и вот ролики. Вот они, ролики. Роликовые коньки. Я не знаю, это ролики или роликовые коньки. Эх. Жаль, что телефон, камера, все что угодно я попал. Не может передавать запах. Когда бы вы сейчас почувствовали запах мусорки. Он какой приятный. Сейчас я еду кататься. Нет, точнее кататься, не ходить на площадку. Я покажу площадку. Может быть, позову. Ой, блин. Вот я на площадке. Ну, поскольку я на роликах. Короче, всем пока.